так добрый денечек всем привет сегодня у нас 6 ноября получается польша сегодня будет мое видео посвящаться ценам в польше на продукты в бедренке вот, вот такой вот магазин бедренка там очень известная получается марка и мы сейчас сравним на 2025 год на 6 ноября какие актуальные цены и вы в принципе будете знать Какие цены в Европе Получается, Польша, как бы, самые дешевые цены Если там взять немцы, Бельгию, Нидерланды Но там не настолько прям дешевле Потому что цены сейчас выросли везде Так что не пропустите, подписывайтесь Поехали Так, подходим мы вот такому вот магазинчику Получается, бедреночка Вот такая вот тут вот эти музыки стоят, люди уже тарятся. Вот такой вход гламурный, божья коровка переводится. И вот давайте сразу будем смотреть цены на, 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 на фрукты. Приблизительно. Посмотрим, почем у нас бананы. Бананы у нас по 3,29 злота. Это получается меньше доллара килограмм апельсины Нет. так само Нет. меньше доллара не доллар 1 доллар килограмм сейчас доллар польша 350 так это у нас что у нас это у нас айва не айва это этот хурма цена на хурму там посмотрите точно не буду вам говорить что у нас тут еще есть цены на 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 капусту давайте посмотрим на капусту, на капусту. Капуста у нас головка за штуку, 5 за килограмм. Получится за килограмм. Это тоже чуть больше доллара. Доллар с копейками. Вот такая вот капуста. Цибуля вот такая вот очищенная получается по 7. Это по полтора доллара. Это дешевле получается. Это типа микс. Чеснок 200 грамм 7,99 за штуку. Ну, почти 2 доллара штука, да? А за килограмм 31. Дорогой лук, конечно. А вот картошка. Картошка мытая вот такая, полтора доллара. Мытая. А не мытая, вот такая простая. 3,99. Ну, 1 доллар получается за килограмм. Но это дорого. Потому что ну, в Польше картошка дешевле намного. Зато вот на вот такое пиво при покупке 4 плюс 4. 4 берешь, 4 в подарок. По вот 2 э, и 4. Сегодня акция получается. И получается, что у нас э, меньше доллара бутылка пива. Представляете? Цены, смотрите. 2,9. 2,9. Вот это вам вот Европа. Так, а сейчас мы идем в этот в отдел, где мясной колбасный. Посмотрите цены на колбасу и на мясо. И сравните. курятина у нас по 11 злотых. 11 злотых это у нас что, почем? Это 3 доллара, да, где-то килограмм. Вот такой вот гусь. Говядина получается 18 злотых килограмм. Ребра 23. Что там еще такого интересного? А по колбасам вот такое вот. 4 злота за 100 грамм, да, получается. 4 злота 2 золота за 100 грамм, а вот на креветки сегодня акции немае, да? Креветки у нас почем? Нема цены что-то на креветки. Ну, красная рыба по-моему стоила, сейчас мы найдем. Вот смотрите, лосось получается 4,99 за 100 грамм, это 1 евро за 100 грамм, вот такой вот лосось а когда будет на него акции, он будет стоить копейки. Смотрите, какое масло сливочное. Масло сливочное экстра. 82% это ну, хорошее масло, не из дешевых. На него акция 3,95 за штуку получается. А было по 6,99. Если покупаете 3 штуки, то по 3 злота. Меньше доллара масло. 200 грамм. А где вы такие цены видели еще? Сейчас идем на молоко. Говорят, что в Польше самое дешевое молоко. Вот такое молоко. 3,2. Это получится молоко 3,2. 4 евро. 1 евро молоко стоит за бутылку. Но есть дешевле, там по 2 злота. Вот такое молоко. Тут 2 и 0. Жирность такое. По 1 доллару. 3 злота. Напишите в комментариях, какие у вас цены. Помните, вы говорили раньше, что в Европе нету соли, там с сахаром проблема. Сейчас пойдем посмотрим цену на соль. Потому что ну, в Европе все есть. Так, соль. Соль у нас за килограмм, да, соль. 1,75. Вот. Это что у нас получается? Даже меньше 2, 2 цента представляете сахар соль цукор 4 1 евро стоит килограмм сахара а какие у вас цены на вот такие продукты так но ну вот это вот на алкогольные тут очень дорогие во всех странах евросоюза алкоголь очень дорогой джек дэниус литр Нет, это 700 литр сто двадцать два злота 1200 гривен или там в долларах переведите. Нормально, короче, стоит. Смотрите, какие цены. Даже Балантайс. Балантайс стоит у нас по 64 злоты. А этот? А, этот 99. Даже слабо алкоголька. И та стоит много. Вот по, вин, по винам. Мартинин, 32, 10 долларов, 10 долларов, Ну вот такие вот цены в Европе, ну как бы в Польше, что вам еще показать, а, супер цена акция есть на Джек Дэниелс, литр 126, да, не, это что такое у нас за бутылку, Даже вот такие вот, типа у них тут такая модная соплица значит, называется, получается вот такая стоит 10 злотых, 100 гривен, это получается 2 евро за 100 грамм, да? 100 грамм, 20 25, 90 грамм, даже не 100 грамм. Так, ну вот вы видели все цены, получается, на продукты в Бедренке в Польше. Пишите свои комментарии, оставляйте лайки. Будете знать, какие цены актуальны на 5 ноября, получается, 2025 год. Польша, город Познань. Кому интересно, можете посмотреть. Все, всем пока.